Долгое время кашляю, лор-врач направил смотреть желудок. Не понимаю, при чем тут желудок. Боюсь идти на гастроскопию. Сейчас объясню. В некоторых случаях причиной кашля и дискомфорта в горле является заброс желудочного сока в пищевод, рефлюкс. И эндоскопист увидит изменения в пищеводе, характерные для заброса. Слизистая оболочка пищевода не приспособлена для длительного контакта с соляной кислотой из желудка. Поэтому пищевод реагирует, будь то эрозия или отек слизистой оболочки. Гастроэнтеролог назначит лечение. Поэтому лор-врач все сделал правильно. Не нашел проблемы в своей области, направил пациента к специалисту в нужной области, что профессионально с его стороны. Берегите себя и не забывайте подписываться на мой телеграм.